Про найголовніше поговоримо з Романом Світаном. Пане Романе, вітаємо вас. Добрий день. Бажаю всім здоров'я. Пане Романе. Маємо насичений день сьогодні, але перед тим як почнемо нашу з вами розмову. Традиційно звертаємося і до глядачів. Просто зараз поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, бо так алгоритми Ютубу потім це відео будуть просувати. Але ми починаємо направду з хорошої новини. Україна сьогодні вперше збила путінську іграшку. Ту 22 м 3 російський стратегічний бомбардувальник знищили з С-200. Вже офіційно можемо говорити про те, що це була спільна спецоперація та повітряних сил. От що ви як військовий аналітик, можете сказати про архітектуру цієї очевидно успішної операції? Та наскільки це серйозна втрата Ту 22 м 3 для росіян? Ну, если это игрушка, то это, наверное, брежневская игрушка, потому что еще оттуда с тех времен тянется эти тушки. Последняя была в 1994 году произведена, то есть больше 30 лет назад, а реально 70, там, с начала 70-х годов. Они производились то 22, то 22 М, М2, М3. То есть это серия дальних бомбардировщиков, тяжелых бомбардировщиков с дальностями больше 6 тысяч километров. Задача такая серьезная тогда стояла, и ее выполнили еще советские конструктора. А россияне уже довесили на нее некоторые новые побрякушки. Но, в принципе, это осталось старой, старой с прошлого тысячелетия машины которая может выполнять задачи в основном по сбросу, в основном, опять же, тех же старых советских ракет. Вот эта ракета Х-22, это Одна из опаснейших ракет, в смысле то, что она попасть точно не может, летит, называется, куда попало КВО больше 300 метров, так это 50% попадает круговое вероятное отклонение. А реально, еще 50% ракет в километр попадает радиусом, то есть по большому счету тонна весом, а боевая часть довольно-таки серьезная проблема, вот одна такая зашла сегодня на Днепр и на Днепропетровскую область, убила людей, детей, то есть вот, вот такая страшная ракета, причем пятиэтажку разрушила и с серьезными проблемами. Но выполнили задачу сегодня наши, ну, по крайней мере, исходя из той информации, которая дала Главное управление разведки, а ему мы верить можем, по крайней мере, ГУР никогда в этом смысле не подводил. То есть была проведена масштабная операция с помощью Главного управления разведки и противовоздушной сил противовоздушной обороны. Зенитно-ракетные войска, радиотехнические войска, естественно, с помощью данных разведки нашей военной, собрали воедино механизм, который позволил уничтожить ту 22 М3 на большой дальности, дальность больше 300 километров. место, где упал э, этот самолет за 400 километров от линии боевого соприкосновения, ну пусть его сбили, допустим, э, на 300-километровой дальности, примерно ракета С-200, примерно, или такого же уровня э, ракета, то есть, либо С-200 модифицированная, у нее оперативная дальность 250 километров, в принципе, техническая 300 километров если модифицированная, может быть, за счет мощных, более мощных ускорителей добавили там километров 50 или головку самонаведения из, активной, из полуактивной перевели в режим активной головки. То есть это, это возможно. У нас специалисты есть толковые, но тем не менее можно говорить о том, что самолет уничтожен, экипаж, можно сказать, тоже уничтожен. Почему? Потому что один, скорее всего, летчик, командир экипажа не выжил, уже второго ищут, найти не могут, а двух человек, которые катапультировались, подобрали спасатели, но вряд ли они в этой жизни еще будут летать, потому что там серьезная проблема с катапультированием, ну и после катапультирования, в принципе, летный состав в строй быстро не становится. Низку ракет Росія не випустила по Україні цієї ночі після знищення Ту 22 м 3 Про це й зазначили її в головному управлінні розвідки. Чи варто очікувати українцям надалі на часткове зменшення масованих ракетних атак після збиття саме цього ворожого ту м 3 Ну, Хотілось би на это надіятися. Але із реалії сходити, то йдуть бойові действия. сейчас просто періформатуються, приведуть определенно. определенные мероприятия, может быть, обеспечат безопасность даже тем же этим, этим же самолетам, понимая, что они могут уже с дальности от 300 километров быть уничтожены, может, снимут несколько модификаций ракет, те же Х-22, снимут боевого дежурства, то есть будут работать Х-32, это чуть дальше летит и, естественно, этими же самолетами может запускаться. То есть, по большому счету, они просто предпримут некоторые механизмы, которые позволят им дальше работать. Поэтому я бы, не оч... чтобы потом не разочаровываться, лучше не очаровываться. То есть уничтожение этого борта принесет нам только первое, ну, серьезную политическую оплюху Путину практически пропустил удар, причем довольно-таки серьезный. И второе – это уверенность в наших силах, в наших воздушных силах, в нашем в нашей разведке в нашем в, в нашей возможности проводить мероприятия в том числе и по модернизации ракет, которые у нас есть, и по уничтожению на таких больших дальностях воздушных целей. То есть дальность за 300 километров э, воздушная это уничтожение. Это очень серьезный такой положительный момент для нашей э, нашей руки. Вот как раз продолжение, пан Романа, этой темы. Хочем у вас более детально попытаться Бо видання Forbes пише про те, що Україна можливо має сотні ракет для своїх батарей з РК С 200 якої сьогодні і збили ту 22 м 3 Тут поясніть, будь ласка, нашим глядачам і нам, в принципі, наскільки це багато чи мало, та ну в чому полягає секрет, і чому саме зараз С 200 почали збивати ці путінські пту, е, птушки, Зазвичай е, в принципі з того, що можемо говорити публічно. Ну, С200 здесь это информация, которая уже давно в свободном доступе есть, просто что ее толком никто никогда не подымал. С200 это старая советская разработка, причем очень хорошая ракета. У нее задача была уничтожать бомбардировщики, тяжелые бомбардировщики, стратегические бомбардировщики на большой дальности, на большой высоте. По высоте до 40 километров, по дальности 250 оперативной, повторюсь, 300 технической. То есть это это серьезная ракета у нас в основном модификация была, ее много модификаций, там до десятка практически было. У нас была модификация С-200В, Вега. Вот эта Вега одна из неплохих, неплохих, в принципе, модификаций. Она вторая по счету, самая такая основная и масштабированная. У нас было действительно сотни этих ракет до 13 -го года до октября 2013 -го года это этот комплекс стоял у нас на боевом дежурстве и тогда в то время министром обороны Януковича он был снят буквально за несколько месяцев до вторжения россиян в Крым и на Донбасс. Этот комплекс был снят с боевого дежурства. Обратно он вернулся аж только в 2018 году, когда уже провели определенные мероприятия. То есть провели... В подготовку и восстановление ракет. Ракет у нас действительно много, то есть сотни ракет у нас есть. У нас есть сотни ракет, но этот комплекс, который производился в Советском Союзе, он передавался в том числе странам Будапештского тогда содружества, продавался в страны Азии, Ближнего Востока, в Африку, в Африку завозился. Даже некоторые, есть информация, чуть ли не на Кубе побывал. То есть, по большому счету, он распространен, ракет много, и если поставить задачу, мы эти ракеты с мира можем собрать, закупить и поставить на, нам на боевое дежурство. И вот это количество ракет, его дальность и его работу. То есть мы, мы видели уже неоднократно, а 50, скорее всего, этим же комплексом сбивался. Есть несколько поражений на большой дальности самолетов противника и вертолетов в том числе, которые также может этот комплекс работать. Тем более он работает как минимум в трех ипостасях. То есть в режиме зенитно-ракетного комплекса по воздушным целям, по большим самолетам, может работать по крылатым ракетам, которые идут по, на высотах, на больших высотах, то есть на восходящих траекториях также может быть может работать и э, может работать по земле, то есть его э, переделали в том числе для работы, работы по земле, используя некоторые механизмы за горизонтного контроля, то есть э, переходя радиогоризонт и движение ракеты по наземным целям. То есть по большому счету мы получили довольно таки неплохую ракету, которая может выполнить на больших дальностях э, серьезную работу. Пока еще там боевая часть в районе 220 килограмм, базовая боевая часть. Но она может быть увеличена за счет определенных модификаций в зависимости от дальности этой ракеты. Потому по этой ракете можно работать, как отработали наши КБ по ракете Х-35. Х-35, Х-35У, старая советская ракета, наши специалисты из КБ «Луч» сделали из нее «Нептун». Береговой ракетный комплекс, который опять же модифицировали для работы по земле, неплохо он справляется с наземными задачами. Потому есть базовые определенные механизмы, а на эти механизмы можно развивать. И еще раз повторюсь, эта ракета по некоторым позициям, особенно по дальности, она лучше даже тех комплексов, которые нам передаются, типа Патриота и СМТ. Она даже в этом смысле будет даже лучше некоторых ракет, которые придут с F-16. Тобто, в дальності в 16-х по ракетам буде 150-180 км, а ця ракета до 300 км виконує бойову задачу. Перші також повітряні сили збили дві ракети Х-22, про які ви сьогодні згадували. І процитую, що саме сказав речник повітряних сил Ілля Івлаш. Звісно, що це комбо сьогодні в російських пропагандистських змі чорний день. Я думаю, вони сьогодні там будуть дуже дуже не раді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу кинжал, вперше збили циркон і відповідно вперше і збили ракети Х-22. Пане Романе, не запитую у вас. Про саме чим ми могли збити сьогодні ці ракети. Але загалом, які системи протиповітряної оборони здатні збивати ці ракети Х-22. Ну і відповідно те, як нам вдалося збити, теж поки що залишаємо в таємниці. Сходя з технічних даних, нікотих даже самої ракети, теж Ха двадцять рона своє була закрита гріфом СОВСІкретна, їх даже до сих пор. Технические данные этой ракеты не все знают, но есть определенный допуск к секретке. У тех, у кого есть, прекрасно понимают, что ракета очень опасная за счет скорости, за счет динамики, а вернее, профиля полета. Есть одна точка, где ее можно, в принципе, перехватить даже теми комплексами, которые у нас были, типа С-300. Это точка подъема в горку. Ракета сбрасывает скорость, начинает перед целью подниматься, сбрасывая скорость, ее здесь можно перехватить. Так, в принципе, в свое время в Советском Союзе тренировались в перехвате этой ракеты, больше, наверное, С-300 тренировали расчеты, чем саму ракету, используя ее Х-22 в качестве цели. Так вот, только в одном месте, но для того, чтобы перехватить ракетой, ракету Х-22 комплексом С-300, этот комплекс должен конкретно стоять на пути следования ракеты это практически нереально, невозможно, потому ракету эту ни один наш комплекс перехватить не мог. Кроме комплексов, которые к нам начали заходить, которые могут работать против баллистических ракет. Практически под, при выходе на цель ракета идет, Х-22 идет практически по баллистической траектории уже при заходе на цель, потому Любу, любая ракета, которая и любой комплекс, который может работать против баллистической ракеты, он ее перехватит. Патриот и СМТ. Патриот контактным ударом, СМТ э, определенным подрывом. То есть э, эти, эти два комплекса э, могут перехватить эту ракету. И, скорее всего, либо один из блуждающих механизмов, у нас есть такие гибридные так называемые комплексы, э, выполнил эту задачу. Две ракеты, скорее всего, это эти ракеты, которые были запущены с Ту-22, который потом мы сбили. Ну, дело в том, что Ту-22, он возвращался уже практически на, на базу, без, падал без ракет, ну, по видео там видно, без ракет, значит, он их сбросил. То есть ракеты ушли, и мы их перехватили. А дальше перехватили еще и Ту-22. Сегодня у них такой двойной траур, я бы так сказал, по, в системе ВКС России. Також маємо доволі цікаву заяву з Боліць, Кремля. Бо там кінь Путіна той, що Лавров запевнив наступне, що Росія не припинятиме воєнні дії в разі початку переговорів. Тут про які переговори бріді Лавров та яку гру зараз намагаються розіграти в Кремлі, пане Романе. Їм треба замаражування конф... бойових дій. Заморажування, тому що війська російські видохлись, Їм треба пологодовою, десь, приблизно примірна полугодова Нулевые складские остатки по снарядам, это мы знаем прекрасно. Через определенное время, год, полгода, год, в зависимости от интенсивности боев, у них будут нулевые складские запасы и по технике. Они будут работать с колес, то есть с конвейера. Сколько произвели, то столько и отстреливают. А почему они сейчас не могут увеличить количество э, отстреливаемых боеприпасов? У них просто их нет. То есть э, раньше, когда они наступали, у них было 60-70 тысяч в сутки они работали. А сейчас работают максимум до 10 тысяч, потому что производят 5-7, еще добирают северокорейских, китайских, еще 3-4, а потому где-то до десятки они используют. Больше не могут, им, им срочно надо остановить боевые действия. А какими методами, это уже в зависимости от, как, как сложится. Включились все механизмы, которые есть, только есть у них, из каждого утюга, мы это сейчас слышим, российского утюга, и российских говорящих голов мы слышим предложения о всяких перемириях и так далее и тому подобное, но задача это именно заморозка и попытка восстановить потенциал для того, чтобы дальше двигаться осенью, в осенне-зимнюю кампанию, продолжать давление на, на Украину. Бредят, бредят они теми, теми договорами, которые были в принципе предложены или заключены. Здесь надо разбираться. Разбираться в этом будут в свое время прокуроры, следователи, скорее всего, военные прокуратуры по 111 статье. Что было 27 марта в Стамбуле, в 2022 году что было подписано и передано Путину? Он этими как раз этими договорами сейчас бравируют уже не один год с прошлого года этот вопрос поднят и они пытаются его опять на этой базе его протолкнуть то есть сдачу крыма донбасса на неопределенное время тогда в 2022 году они там на 15 лет наше руководство как минимум там несколько человек занималось этим вопросом арахами подоляк умеров министр обороны продавал своих татар крымских на 15 лет в рабство. Резников, то есть это группа, которая тогда занималась вопросом сдачи украинских территорий, и она будет отвечать, ну это в свое время, наверное, в следующей власти, она будет отвечать перед следователями. И вот этими бумажками сейчас бравирует Путин, Лавров, ну и так далее, и тому подобное, Песков, вот эти три, три основные говорящие головы российские сейчас пытаются на стол переговоров, так называемый, и на формулу мира швейцарскую, которая впереди светит, положить именно этот, этот, этот проект, проект договоров. Естественно, его сейчас начинают пропихивать в информационное поле, причем всех, кто только может. Еще раз повторюсь, именно эта задача сейчас стоит у россиян. Остановить накопити, потом ударити і попитатися на определених е, політичних моментах катори гіаполітики е, которая сі час попитатися україну українське общество армію военно політичне руководство на капітуляцію на здачу наших територій крима Донбасу, сухопутного коридору. Пане романе є приємні новини з сполучених штатів америки що палата представників сша 19 квітня проголосувала за те щоб винести на свій Розгляд законопроект про довгоочікувану допомогу Україні за підтримку процедури проголосували 316 членів нижньої палати конгресу США. Проти висловилися 94. Для ухвалення рішення було всього достатньо простої більшості у 218 голосів. голосів. Якщо говорити про ось. Це таке процедурне, я б сказала, голосування законопроекту. Чи можемо ми на 100% констатувати, що палата представників все ж таки остаточно ухвалить довгоочікуваний законопроект про допомогу на цих вихідних, а саме вже завтра, в суботу, 20 квітня? Ну, если честно, ничего положительного я в этом пока не увидел. Разорвали законопроект. У нас был законопроект, в котором израильская, украинская, тайванская помощь и вопросы по внутреннему распорядку, они были в одном законопроекте, и он уже прошел Конгресс. Осталось только голосование в палате представителей. Так вот, этот законопроект разорвали и сейчас сейчас может быть такая ситуация, что могут проголосовать помощь Израилю, а, Укра... а Украину отложить в сторону, на... или запустить по второму кругу через голосование через тот же Конгресс опять, то есть в дальнюю, по дальнему кругу пройти. Это так называемые политические американские горки. Потому для того чтобы не очаровываться еще раз, вернее, чтобы не, не разочаровываться потом, вот давайте пока очаровываться не будем, подождем, к чему это все приведет. Привести может к худшему варианту. Вот еще на данный момент э, может привести действие, может привести к худшему варианту, э, чем был э, до этого разрыва. А это будет понятно, допустим, завтра э, после э, стартово э, а реально где-то через определенное время, через несколько недель после того, как будет понятно, получим в конце концов мы э, саму помощь, то есть э, нам, надо, э, нам надо не 23 миллиарда оставить в Америке, нам надо получить хотя бы тех 15 миллиардов железа, э, которое зашито в эти 60 миллиардов помощи. То есть э, там всего лишь четвертая часть Из 60 миллиардов именно э, боеприпасами и техникой мы можем получить 15 миллиардов всего лишь в это, в, на этот год Потому надо понять механизм, он запустился или нет. А оптимально это, когда увидим первые поставки из этих, из этих 15 миллиардов. Вот тогда можно будет положительно это оценивать. На данный момент надо надеяться только на себя и на Европу. Потому что Европа прекрасно понимает, большинство европейских стран прекрасно понимает угрозу, которую несет в себе себе неразгромленная российская армия. У будь-якому випадку будемо продовжувати свідкувати за подіями в конгресі, але тут Сполучені Штати підняли в повітря одразу 12 літаків Б2. Тут говоримо не стільки про бойові спроможності цих літаків, як про технічну готовність. Тут, пане Романе, на що Штати натякають, діставши свої надпотужні та надсекретні літаки Ну, скорее всего, пытаются остудить горячие головы. Причем не факт, что это вообще против России. Это может быть и против Ирана, и против Китая. Такого рода мероприятия, особенно когда они попадают в информационное пространство, они служат иногда как предостережение. То есть предостережение некоторым, некоторым разбушевавшимся политикам в мире пытаются, по крайней мере, нормализовать вот это боевые, боевые настрои. Мы, мы видим сейчас в Иране, мы видим это сейчас в России, в Северной Корее тоже самая картина. И Китай. Китай пытается поднять планку, то есть поднять планку военного противостояния, противостояния практически везде участвуя. Потому что что такое Иран, Россия и Северная Корея. Это три бешеных собаки китайских, китайского хозяина. И вот он их сейчас начинает, начинает их направлять и как-то подзадоривать. Вот для того, чтобы этот задор боевой снизить, скорее всего, американцы начали такие механизмы информационного, можно сказать, и запугивания, или, по крайней мере, предупреждения. Пане Романе, і на сам кінець повідомляю з посиланням на прес-конференцію генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга за підсумками Ради України НАТО, що союзники по НАТО все ж таки погодилися допомогти Україні у посиленні протиповітряної оборони. Анонси постачання можуть бути найближчим часом, звісно. Трактувати кожен може по-різному найближчий час, для кожного він різний. І також невідомо так про кількість і про які саме системи протиповітряної оборони йдеться. Але тут можемо тільки пропускати і виказувати свої очікування, чого очікуєте ви, і чи дійсно найближчим часом ми зможемо побачити ці самі умріяні патріоти в великій кількості або хоча б в достатній СМТ, АРСТ та інші. За последние 10 лет, пока идет война с 2014 года с Россией, было создано очень много бестолковых, а иногда и вредных для Украины площадок. Начиная от минских соглашений Порошенко с Меркель и заканчивая последними идеями о Крымской платформе которая абсолютно не нужна, нам надо освобождать Крым не, без никаких платформ, и формули мира и разным, разных э, таких мирных инициатив. Нам не мир нужен, нам э, железо надо. Миром, если будем носиться, железо никто не даст. Так вот, площадка единственная из всех, вот площадка Украина-НАТО, это та, которая нужна Украине это э, На этой площадке можно решать очень много проблем непосредственно военных. А так как там в основном э, собираются люди, которые задействованы в военной теме и не разбираются. В основном базовое э, базовые знания у участников этой, этой площадки. Они военные, естественно, решаются очень быстро. Военный военного понимает в мире практически без, без слов понимая проблемы, понимая задачи и помогая. Так вот, от этой площадки будет самая максимальная польза нам. И то, что у нас она появилась в прошлом году, еще раз повторюсь, единственная из всех, которая положительно влияет на войну против России, она нам даст сейчас, на данный момент, как минимум, ускорит принятие решений по передаче необходимых на зенитно-ракетных комплексов, боеприпасов, облегчит логистику, облегчит некоторые бухгалтерские или там бумажные отношения, по крайней мере, не все равно есть, то есть без них никак. Так вот такие площадки не очень быстро решают вот эти все проблемы с логистикой. Я думаю, как раз после заседания, вернее, после проведения Этого форума Україна НАТО в ближайше время ми можемо увідіти уже то, що нам срочно необхідно бої припаси, ракети, які самі зенітники. Пане Романе. Ми як завжди, дякуємо вам за цю розмову. Дякую. Дякую за вашу аналітику. Як завжди, чіткі відповіді. Роман Світан, льотчик, інструктор та полковник запасу української армії. Відповідав на як завжди нагоніше питання цього дня і цього тижня. З вами був Владислав було Ольга Білан. Не забывайте конвертировать свою злість в донаты и лайки под этим видео. Ставьте також комментарий, напишите. та побачимось в эфире на 24-м.